Вітаю вас в ефірі передача Моє житло. І сьогодні ми спілкуємося з заступником голови Центральної міської райради Сергієм Логіновим. Здравствуйте, Сергій Валерійович. Центральний міський район є одним із найстаріших у Кривому Розі. Розкажіть, будь ласка, про його особливості. Добрий день. Так, да, дійсно, Центральний міський район є історичний і культурний центр нашого міста. Всі його вулиці, всі його площаддя пропитані історією нашого міста. О чем только могут говорить старые названия наших улиц? Это улица Почтовая ныне проспект Карла Марса, улица Николаевская это улица Ленина и ряд других улиц. И как пример приведу такой факт, что из 18 памятников архитектуры нашего города 13 расположено на территории нашего района. В нашем районе проживает порядка 90 тысяч граждан, которые проживают в многоэтажных Домахна багатоповерхової застройки, це порядка 600 домів і порядка 16 000 домів частного сектора застройки. В районі знаходиться 22 школи, 20 дошкільних учреждений. Для відпочинку громадян в районі є 3 парка і 8 скверів. Сьогодні говоримо про благоустрій. Розкажіть, які структури займаються цим питанням у Центральному міському районі? Да, ну, действительно, вопрос, кто же обслуживает да, всю эту массу населения и все эти улицы, дороги и дома. Ну, Во-первых, это наши управители, сети-сервис и Девабуд. В их задачи входит обслуживание придомовых территорий и со самого жилого фонда. Далее предприятие Веста Шляхбуд, которое проводит, текущий ремонт содержания автодорог, их ремонт, а также следить за состоянием, за чистотой этих дорог и их прибордерной части. В этом году предприятие Веста Шляхбуд заасфальтировало в районе порядка 14 тысяч квадратных метров асфальтного покрытия дорог на 18 улицах района. Наиболее значимые, можно привести как пример, это военный городок 35, улица Пехотинская, улица Николаевское шоссе, а также перемычка между улицей между Макуланом и Николаевским шоссе. Далее есть предприятие «Экоспецтранс». Задачей этого предприятия входит вывоз твердых бытовых отходов, а также вывоз негабаритного мусора, как в домах многоэтажного сектора застройки, также в домах частного сектора застройки и также лежит на их обязанностях содержание контейнерных площадок вопрос довольно проблемный особенно на тех контейнерных площадках которые мы называем их так называемые пограничные контейнерные площадки которые лежат на границе частного сектора и многоэтажного сектора застройки Обычно, как правило, на этих, площадках можно, на этих площадках можно увидеть не только бытовой мусор, но также и ветки с обрезанных деревьев, грунт, строительный мусор, мебель. В общем, сносится все, что не удается вывести там по кулечным методам. И поэтому в этом году Силами предприятия Екоспестранс, силами управителей почала нами координируется робота. Приведена в порядок перша площадка, така такая погранична погребняка 45. Планируется, завезені матеріали, будуть выполняться роботи по площадке, похожі на улиці Николаевское шоссе між домами 8 і 10 і частним сектором. Переулок Ладыгина. и планируется улица Рахманова, это военный городок 1. Далее предприятие Криворож электромонтаж. То есть это то предприятие, которое следит за, за наружным освещением в нашем районе и выполняет все работы, связанные с этим вопросом. В этом году предприятие Криворож Электромонтаж Выполняла работы по реконструкции наружного освещения на поселке Гданцевка, улица Рылеева и улица Челюскинцев. Также выполняла работы по улицам поселка Веселая дача. И в планах у них в ближайшее время, где-то через месяц, стоит выполнение подобных работ на поселке Карноватка. И с начала года силами предприятия было заменено порядка 700 ламп наружного освещения. І е, порядка 48 світильників. Сергій Валерійович, ви озвучили проблему контейнерних майданчиків, так а які ще проблеми виникають пов'язані з утриманням житлового фонду та благоустроєм району? Е, ну, скажімо так, як вважаю, основна проблема зв'язана з одержанням житлового фонду і його благоустройством, це задовженість граждан за услуги жилищно-комунального господарства. И на сегодняшний день по состоянию на 1 мая 2015 года в целом по району эта задолженность составляет ни много ни мало 62 миллиона гривен. Это огромная сумма. Я понимаю, если бы, конечно, наши коммунальные предприятия в полном объеме ее получили, то можно было бы по-другому и спрашивать с них, и, скажем, средств хватило бы на многие вопросы, которые на сегодняшний день не могут быть закрыты в силу отсутствия тех же самых средств денежных. Що вже зроблено у цьому напрямку від початку року? На сьогоднішній день в районі упорядочено більш 86 гектарів території парку Віскверов. Е за при підтримки благодійного фонду Арматская инициатива мешканцев Кривбаса, которые уже на протяжении пяти лет взяли на обслуживание парк имени Правда. Парк превратился в ту зону отдыха, в которую с удовольствием ходят наши жители, а также и гости нашего района. С начала года в парке полностью произведена замена сетей наружного освещения, соответственно, с опорами наружного освещения. Для любителей спорта организована площадка для занятий воркаутом, и много организована зона для отдыха на воде и много других интересных и полезных вещей. Также по предприятию «Сансервис», учитывая, скажем так, сложную экологическую ситуацию в нашем городе, высадка новых зеленых насаждений имеет стратегическое значение. И с начала года предприятием было высажено 387 деревьев и 290 кустов в парковых зонах газеты «Правда» Юрия Гагарина. И засеяно газонов и высажено цветников на площади порядка полутора гектар. Также нашими управителями и коммунальными предприятиями района, управителями в частности ООО «Сити-сервис» и ООО продолжается подготовка К отопительному періоду 15-16 году. І на сьогоднішній день, по состоянию на сьогоднішній день, вже порядка 10% работы роботи не выполнено. Сергій Валерійович, на вашу думку, яка може бути альтернатива у вирішенні питання щодо утримання житлового фонду в районі? Ви знаєте, питання дуже цікавий і об'ємний і дуже багато. Для, ну, скажем, для решения этого вопроса лежит даже, скажем, я не побоюсь сказать, в нашем сознании. Я вот, общаюсь при встречах на, на сходах с гражданами и разговаривая с ними, да, и скрывать и у самого тоже, как бы, у нас сознание осталось, у многих еще сознание осталось на уровне, когда жилье было государственным. То есть, когда был Союз Советских Социалистических Республик, была государственная форма жилья. То есть жилье принадлежало государству, и люди, проживающие в нем, получали блага от тех жилищных органов, которые обслуживали данное жилье. Но с того, начиная с того момента, когда у нас началась приватизация, и первый человек в доме приватизировал свою квартиру, Жилье перестало быть государственным, оно э, перешло в коллективную собственность. И На сегодняшний день э, порядка 90-95% квартир в большинстве наших многоэтажных домов э, приватизированы. То есть фактически это та же самая частная собственность, то есть фактически это тот же самый частный дом. И вот э, у нас существует на сегодняшний день институт управителей, Многих он не устраивает. Но, э, скажем, изменить в этой ситуации на, на сегодняшний день нельзя. Ничего. Потому что дома должен кто-то обслуживать. Э, принять решение всем гражданам, пусть нас обслуживает, допустим, не сети-сервис, а э, слесарь Иванов, тоже нельзя. Потому что я уверен, что в этом доме найдется... Много людей, которые скажут, нет, мы против Иванова, мы хотим, допустим, Петрова или Сидорова. Поэтому высшим, скажем, эволюционным созданием вот массового ну, коллективного разума будет являться создание ОСББ. В нашем районе на сегодняшний день их создано 11. То есть это та структура, которая, на мой взгляд, позволит решить все проблемы проживающих жильцов и выбирать своего управителя или человека, который будет обслуживать свой дом, и выбирать формы, формы там, расчета с ними, выбирать, какой ремонт им в первую очередь необходимо выполнять, выбирать количество людей, которые будут обслуживать их домовую территорию или их подвальное помещение. Ну и ряд очень многих вопросов. И на останок Сергею Валерьевичу, может, вы бы хотели звернутись до мешканцев района и его гостей? Вы знаете, проходя, проходя по району, особенно в вечерние часы по проспекту Карла Маркса, наблюдаешь порою картину, ну, скажем, даже не безхозяйственного отношения к тому, что есть, а даже какого-то вандализма. Это поломанные лавочки, куча шелухи от и орешков на тротуарах возле этих лавочек. Бутылки пластиковые, пустые, брошенные в реку после распития, там пива, лимонада, кваса. Машины, которые заезжают на Арт-Майдан, заезжают на Театральную площадь и бывает даже заезжают, выезжают колесами на фонтан, разрушая его. То есть хочется обратиться к нашим гражданам, берегите то, Що сусна для вас, і на і в і наших дітей, сохраняйте то, що є. І чисто не там, де убирають, а там, де не сарят. Дякую, Сергію Валерійовичу. Глядачам я нагадую, що сьогодні гостем студії був заступник голови центрально міської районної місті Ради Сергій Логвинов.